Приветствую вас, дорогие друзья! Вы на канале Хомяков, все о сирийских хомяках. И с вами ведущая Катя. В этом видео речь пойдет о том, как смазать колесо для сирийского хомячка, чтобы оно не скрипело целых 2 недели. Обязательно досмотрите это видео до конца, и вы узнаете об этом лайфхаке. Итак, сейчас я продемонстрирую то, как не скрипит наше колесо. Вот оно не скрипит. То есть вот я не слышу никаких вообще скрипов, ничего. И не скрипит оно так уже 2 недели. Итак, по рекомендации одного из наших подписчиков, вот, необходимо взять, как вы думаете, что? Вазелин. Казалось бы, такой вот всеми доступный аптечный препарат, который можно применить для колеса. Вот. И почему-то о нем никто вообще не упоминает. Итак, решили мы проверить, так ли это, не так ли это. Ну вот, как показывает практика. Так. Сейчас я покажу, что он из себя представляет. Это вот такой вот тюбик. Я думаю, все его видели. Вот. Он бюджетный, то есть его легко купить. Он доступный, как я уже ранее сказала. Я немножечко вот на зубочистку, на головку зубочистки выдавливаю. Так, что туго идет. Сейчас. Вот. Вот такой вот кремообразный, даже вот желеобразный, я даже сказала, вот что-то. Вот, этого достаточно. И сейчас я покажу, какие места я буду смазывать. Вот эти места, там, где соприкасается само вот колесо с вот этой подставкой. Вот здесь я сейчас буду вот здесь. Вот. Прокрутить пару раз. Так. И с этой стороны точно так же. Там я уже смазала с той стороны. Вот. Я сейчас сама несколько раз прокручу для того, чтобы это все хорошо, так сказать, обволокнуло. Вот. И все. Кожик мой спрятался где-то там. Так. Вот. Сейчас я закрою. И обратно кладу в коробочку. Жирноватый сам по себе вазелин, поэтому немножечко выскальзывает из рук. Вот, и кладу обратно в упаковку. Вот, дорогие друзья, с помощью такого простого аптечного препарата, как вазелин, мы избавились от шума, от надоедливых скрипов ночных. Вот. И, в общем-то, хомячку удобно крутить его, оно не заедает. Вот я сейчас еще раз сильно такой прокручу. Нет никаких остановок. В общем, вот такой вот лайфхак. Дорогие друзья, если вам понравилось это видео, обязательно поставьте ему лайк, а также подпишитесь на мой канал Хомяков, все о сирийских хомяках. С вами была ведущая Катя. До скорой встречи в новых видео. Пока-пока.